сейчас мы играем Among Us, ребята. Есть кнопка, но не хочу на нее нажимать. Тут есть варианты. Можно быть предателем. Можно быть. Если ты хочешь быть предателем, я супер. Я люблю быть предателем. Я хочу всех убить сейчас. Я сейчас всех убью и все. Получай. Сейчас я в люк пойду. Давай сюда. Сюда. Выхожу. Сейчас. Сейчас, если я кого-то сейчас убью, то я выиграю. Если я кого-то сейчас убью, и будет все нормально. А это что за смесь? Ладно, непонятная смесь. Это непонятная смесь. Люк. Может, в люк пойти? Нет, это люк. Вы чё? Люк надо. Туда хочу. Ура, выхожу. Сейчас я оранжевый убью. Все, пока. Пока, оранжевый. Ха. А, тут можно позвать. Может, если вот так вот. Если так, ну, вообще не позовешь. Кто-то не сможет делать задание. Пошли туда. Туда. Я хочу просто. Ну ладно. Сейчас я вылезу. И по галактике все я сделаю. Сейчас я бы хотела быть... Не знаю. Но предатель. Нет, лучше быть не предателем. А то быть предателем как-то не весело. Тут все убито. Так, понятно. Карта. Сейчас я вот сюда в столовую. Это, смотри, я сейчас тебе все покажу. Это наша столовая. Мы тут кушаем. Это наша столовая. Сейчас я тебе все покажу. Это наша столовая. Это компьютер, чтобы быть злодеем. Вот это и есть злодей. Так, подожди. Смотрим. Так. Вот тут у нас будет сборы. Сейчас я тебе покажу все тут. Вот тут у нас все есть. Тут мы уже оранжевого убили. Ну что ж, осталось еще чуть-чуть, и мы же хоть кого-нибудь убьем. Я хочу уже кого-нибудь убить. Так, поехали. По карте мы еще не на месте. О, сейчас мы пойдем прямо. Вот сюда, потом сюда, сюда. Это наше. Сейчас мы пойдем опять. Так, куда? Вот сюда. Это вот сюда. Это вот сюда. Это вот сюда. Как звездочка полетели. Дальше какой у нас тут? Понятно. Мы сейчас туда пойдем, и у меня там 2 задания. Правильно? Все правильно. Дальше вверх. Целых 2. Ну, непонятно. Там? Все, поняла. Вот 2 у меня задания. Первого такого хочу. Правильно. Дальше вот это. Пересылаем посылки. Я люблю пересылать посылки. Это очень круто, пересылать посылки. Ну ладно. Сейчас мы пойдем куда-нибудь. Куда? По карте куда мы пойдем? Сейчас. Понятно. Тут ты ничего не нажмешь, ты туда не попадешь. Так, вниз. Вниз, кажется. Дальше сюда. Потом сюда. Ты туда не пойдешь. Нет, я хочу туда. Сейчас я пойду сюда. Мы, кажется, по карте на месте. Опять спутник надо.
Так, куда мы еще дальше идем? Да что ты? Я уже знаю, что там. Так, подождите. Я знаю, что там надо. Я знаю, что там, пап. Зачем мне это делать? Я уже знаю, что это за коромопку. Эй! Крест. Крестик. Дальше вот так. И получается, что? Какая-то нестранная звезда получается. Так, подождите, это там? Вот. Вот. Да, я по стрелкам иду. Так, вначале первую стрелочку. Дик. Я нашла зеленого. Сейчас я превращусь в суперзлодея. И сейчас я убью зеленого. Подождите. Подождите. Мне надо убить зеленого. Я хочу сейчас убить зеленого. А потом я обратно туда вернусь. Топ-леп. И уже туда. Сейчас. Потом я снова сюда. Это сюда. А теперь я предатель. Сейчас я всех убью. И не буду точно предателем. Я точно всех убила уже. Я точно всех уже убила. Так, подождите. Получай. Теперь сюда. Ого. Вот это я букон. Букон. Да, чтобы убивать. Теперь это нельзя. Убийчик.